Всем привет, ребята, вы на моем канале Дашек. Сегодня я буду крутить крутки в Геншине. Буду крутить Акли. В общем, я уже посмотрела, какие там крутки, но не делала курс на них. Вообще посмотрим, что такого вот появилось. Так, понятно, пропускаем. Нахрен надо. Так, да, спасибо. Окей. Тук. Да, только я никаких 20 блюд не готовила вроде еще. Ну ладно, пусть будет. Окей, тут такие вот дела. Потом пройдем. Ага, хорошо, окей. Так, что-то еще будет интересненько. Сейчас посмотрим объявление. Так, и почту. Уху! 600 примагемов, это очень-очень хорошо. Это прекрасно. Это чудесно. Я считаю, это очень хорошо. Вот как раз таки этот баннер. Ну, теория красивая, да, но я ее не хочу. Но она мне потому что не нужна, но толку. Но я надеюсь, что я выбью клип, потому что мне никогда не падало ни цицы, ни мона там. Не, мона мне падала, но в этом баннере другого персонажа. И мы покрутим стандартный баннер. Вот. В общем, давайте ставим на нее. Так. Давайте я молюсь. Я надеюсь, вообще все будет уклок. Ну, потому что я очень ее хочу. Все, запись записывается, надеюсь, да? Все хорошо, я очень волнуюсь сильно. Можно сперва десятки, пожалуйста, сразу? Золотую. Нет, ладно. Пропустим. Окей. Хорошо. Мне страшно. Все тихо, даже все хорошо. Можно тогда... Давай, пожалуйста. Нет, пропускаем. Фишинг. Окей, дубликант. Окей. Давай, пожалуйста. Блин, ну как так-то? Окей. Сейчас выпадем скоро. Давай, пожалуйста. Ну нет. Давай. Последний, пожалуйста. Давай, выпади. Блин, да не, в смысле? Алло. Да нахрен мне Икея ваш. Икея. Окей. Икея выпал мне. Зачем мне Икея? Не знаю какого. Мужчина какой-то. Так, еще две. Вот так. Сколько там у меня? У меня одной не хватает крутки. Еще мне. Окей, хорошо. Есть еще то, что... Ладно. Сейчас, секунду. Люди. Мне не хватает еще одной крутки. Мне нужна еще одна крутка. 50 молитв, у меня 50 на 50. Если я еще одну покручу сейчас, у меня будет, ну, как бы уже вот перепад. Господи. И ну, типа, блин. Хорошо, давайте пока что покрутим стандартным баннером. Покрутим, давайте. Что тут выпадет? Ну, понятно. Окей. Окей. Вот все, у меня достаточно этих. Еще одну просто куплю и все. Все, пожалуйста, выпади мне. Прошу тебя, умоляю. Пожалуйста. Мне прям очень хочется. Пожалуйста. Мне очень нужна. Да блин, почему? Ладно, хорошо. Покрутим тогда еще десятку здесь.
Посмотрим, что выпадет. Понятно. Невезучий день, да. Спасибо. Хуёрс. Да, спасибо, Геншин. Спасибо. Спасибо. В общем, всем вам удачи в этих крутках. Надеюсь, вы выбьете себе желанного персонажа. Ну а я пойду копить.